Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости моего канала. Недавно я получила огромную посылку из интернет-магазина «Рандеву». Некоторые коробочки мы открыли сразу. Я даже послушала ароматы, первые впечатления о них меня интересовали, и я думаю, вас тоже. Но были там и такие парфюмерные композиции, которые я сразу распаковывать не стала. И вот сегодня одну из них мы с вами откроем вместе. Друзья мои, это французский нишевый бренд Memo, и аромат называется «Ирландская кожа». Я уже неплохо знакома с ароматами этого бренда, и они мне очень нравятся. Я изучила 8 парфюмерных композиций в аромабоксе. Я в полном размере после того знакомства приобрела французскую кожу, и вот настал черед ирландской кожи. Итак, французский нишевый бренд, который основали супруги Джон и Клара Моллой. Этих людей объединила страсть к путешествиям и страсть к парфюмерии. Свои впечатления от путешествий они воплощают в прекрасных парфюмерных композициях. Каждый аромат бренда – это воспоминание о каком-либо месте, о каком-либо городе, о какой-либо стране, где побывали супруги Моллой. Кстати, название бренда Memo – это слово memory – память. Такие вот воспоминания, парфюмерные воспоминания о разных уголках нашей планеты. Они выражены в запахах, они заключены во флаконы, они прекрасно презентованы. И вообще, конечно же, при всем обилии композиций есть у бренда Memo линейка, которая выделяется. Эта линейка посвящена коже. Кожаные ароматы. Концепция, конечно же, очень интересна. Создатели парфюмерных композиций вдохновлялись звучанием выделанной кожи, запахом выделанной кожи в разных уголках мира. Первое мое знакомство с кожаной коллекцией состоялось именно в аромабоксе. Там было из 8 ароматов 5 посвящено различным кожаным. И вот я несколько кож заметила, отметила, как я уже сказала, это был у меня полноразмерный флакон, приобретен французской кожи. Это был прошлый месяц, декабрь, перед Новым годом был сделан такой парфюмерный подарочек. И сейчас мы с вами распакуем ирландскую кожу. У меня в руках ножнички, и я уже знаю, что меня ждет. Это новые коробки. Прежние были футляры под кожу сделаны. Но знаете, вот новые мне нравятся больше. Они интереснее. Здесь очень-очень плотная слюда, очень крепкая. Сама коробка тяжелая и тоже плотная. Сейчас мы ее с таким удовольствием и наслаждением откроем. Я уже знаю, что здесь ножнички пригодятся еще разок, потому что я вскрывала полноразмерную коробку этого бренда, французскую кожу, и знаю теперь, что ждать мне от ирландской кожи. Итак, вот такая коробка, очень плотный картон, название бренда. А с этой стороны у нас, друзья мои, открыточка. Но чтобы открыть коробку и заодно открыточку убрать, нужно вот здесь аккуратненько надрезать такой кружочек. Надо было, конечно, не ножнички взять, а ножик, тогда бы надрез получился еще более аккуратным, но ничего, я справилась. Итак, вот эта открыточка. Это действительно открыточка. Можно приклеить марку, можно ее кому-нибудь отправить. Для этого только нужно очень аккуратненько снять слюду с лицевой стороны, что я сейчас с успехом и сделала. Но я пока никому эту открыточку отправлять не собираюсь. Она уходит в сторонку. А перед нами коробка. Итак, с этой стороны название бренда. И мы сейчас с вами эту коробку будем открывать. Открывается она вот таким образом. И сразу перед нами предстает карта. Очень интересная карта.
карта путешествий Джона и Клары. Вот так, друзья мои, выглядит это все. Я отодвинусь, чтобы вам было виднее, как это здорово смотрится. Ну и, конечно же, вот он в своем ложе, прекрасный флакон. Мы его вынимаем. Кстати, карта под ним, как мы с вами видим, продолжается. Ну, давайте закроем эту прекрасную коробку. Действительно великолепно. Подарок, если, то это подарок, конечно же, сказочный. А на открытке при этом можно написать много добрых пожеланий. И флакон у меня в руках. Прекрасный флакон, тяжелый. Это такой цвета, знаете ли, раухтопаза флакон, слегка матовый. Просвечивает водичка желтоватого цвета. Впереди металлическая табличка с названием аромата и названием бренда. И вот такие вот кони, я так понимаю, да, изображены кони. Крышка надежная, тяжелая, качественная. Ну, то есть все презентовано на высочайшем уровне. Но бренд Memo отличается очень большим вниманием к презентации своих ароматов. Аромат «Ирландская кожа» создан в 2013 году, то есть он уже далеко не нов. И, конечно же, имя парфюмера я назову, но эта женщина-парфюмер работала с многими композициями бренда, практически со всеми, я так понимаю. Это Алиенор Массене, такое великое имя. И мы сейчас с вами еще раз убедимся, какой разной может быть кожа, как она по-разному пахнет. Дело в том, что это ирландская кожа. Мы с вами знаем, что Ирландия страна необычная, страна интересная. И аромат наполнен суровой природой Ирландии. Именно потому он и показался для меня таким интересным. Ирландия – страна легенд и преданий. Ирландия – страна старинных замков. Они немые свидетели ее многолетней истории. Ирландия – это холмы и горы. По-моему, самая высокая гора Ирландии чуть более 1000 метров. Не так уж и высоко, но здесь тоже есть отвесные скалы. И, конечно же, океан со своим целебным запахом. И, конечно же, чистый аромат лесов и свежих трав. И унылые, а от этого еще более прекрасные пустоши, которые поросли можжевельником и вереском. Это бесконечные дожди. Это туманы, это сырость, это влажность. Сыростью пропитано буквально все в Ирландии. И кожа в этом флаконе тоже сырая. Кожа здесь, друзья мои, холодная. И вот что интересно, кожа здесь появится не сразу. Я аромат знаю хорошо. И знаю, что в начале здесь будет зелень. Здесь будет много-много зелени. Здесь будут те самые пустоши Ирландии. Здесь будет тот самый вереск и тот самый можжевельник. А вот когда кожа в аромате появится, она уже из него никуда не уйдет. Вот так и звучит ирландская кожа очень долго. Очень насыщенно. Аромат реально стойкий. Причем независимо от химии вашей кожи. На моей горячей, на холодной коже дочери, на холодной коже сына аромат прекрасен. Аромат без гендерных каких-то там признаков. Это универсальный, роскошный унисекс-аромат. И звучит он долго, и звучит он насыщенно. Звучит он холодной, влажной кожей и соседствующей с ней теплой амброй. Вот я опять же могу сравнить. Если французская кожа от Memo нежная, тонкая, такая дорогая, изящная кожа, кожа, пропитанная ароматом роз. Я всегда сравниваю французскую кожу с тонкими перчатками, очень дорогими,
и в этих перчатках руки держат охапку роз. Так пахнет французская кожа. А ирландская кожа совершенно другая. Она впитала в себя запах влаги, запах болот, запах пустоши можжевельника, запах серых облаков, запах влажного дерева. Здесь и древесина можжевельника, здесь и очень ощутимы ягоды можжевельника. Эта кожа, ну, я бы сказала, как-то по-мужски грубовата. И от этого она еще более прекрасна. Мне нравится воплощение ирландской кожи, которое супруги Малой и Алиенор Массене налили в этот прекрасный флакон. Ну, я еще раз показываю вам презентацию аромата. Она, конечно же, необыкновенна, роскошна. Ну и давайте заглянем в накладную, которая лежит передо мной. Это накладная интернет-магазина «Рандеву». И ирландская кожа, парфюмерная вода, 75 мл, стоит 15 248 рублей. Ну, это цена пониже, чем в других магазинах, однозначно. Надо сказать, что вот в последнее время появилось какое-то поругивание «Рандеву» за высокие цены. Друзья мои, цены выросли везде. Я это замечаю, я цены постоянно мониторю. Ну а в данной ситуации действительно на недорогую парфюмерию, на недорогой люкс и даже на Восток вот почему-то цены стали расти и расти очень резко. Мне кажется, по старым ценам распродаются только старые какие-то запасы. Все, что поступает новое, уже, к сожалению, поступает дороже. Но при этом я отмечаю, что парфюмерия дорогая, парфюмерия нишевая в интернет-магазин «Рандеву» дешевле, чем в других магазинах. И тем более дешевле, чем это стоит на полках Ривгош, Летуаль, Золотого Яблока и прочих магазинов офлайн, которые мы с вами посещаем. А что касается вот этой вот цены, то не забываем, что есть еще и блогерские промокоды. Он есть у меня, он есть у других блогеров. Рандеву щедро делится промокодами с нами. И вот от этих 15 200 рублей мы смело можем 1520 рублей отнять и получить, конечно же, более приятную цену. Нет, я не говорю, что аромат от этого станет резко дешевле. Конечно же, нет, друзья мои. Но я знаю, что у ароматов ММО очень много поклонников. Я знаю, что ароматы покупаются, и поэтому я делюсь промокодом с теми, кто пойдет на сайт «Рандеву». Не обязательно, конечно, за этим ароматом, за всем чем угодно, лишь бы ваш заказ превышал по стоимости 2500 рублей. И тогда вы получите скидочку эту самую 10%, про которую мы вам, как вы говорите, все уши прожужжали. Обратите внимание, промокод будет под этим видео, и промокод мой немножко изменился. 10МРНВ. Сейчас вот так звучит мой промокод. Ну, вы его там найдете, и, пожалуйста, если у вас будет желание делать заказ в интернет-магазине «Рандеву», какой бы то ни было, косметики или парфюмерии, или уходовых ли средств, то используйте промокод, и это будет, конечно же, неплохо. Я, дорогие мои, не слишком часто внимание уделяю разговору о промокодах, просто упоминаю о них, напоминаю, что они в описаниях, но здесь я остановилась на нем подольше, чтобы объяснить, что он изменился. Если кто-то помнит мой старый промокод, он, кстати, я проверяла, работает тоже, но все-таки, наверное, лучше использовать уже новый. Я еще раз хочу показать вам этот прекрасный флакончик. Я сейчас в конце видео открою вам небольшой секретик. Я сама этот аромат носить не буду. Я этот аромат обещала сыну. Обещала сыну еще в январе, когда у него был день рождения. А день рождения у сына 8 января был. Я подарила ему небольшой подарочек, материальный такой, знаете ли, финансовый. Но он сказал: мам, если у тебя будет желание такое, возможность такая, если позволят тебе цены, то подари мне ирландскую кожу.
Дело в том, что он этот аромат очень-очень любит. И вот я с огромным удовольствием дождусь его приезда, а приезжает он ко мне, к сожалению, редко, и этот аромат будет у него. Я надеюсь когда-нибудь затащить моего сына вот сюда, посадить рядом со мной перед камерой, и хочу, чтобы он поделился с вами впечатлениями о парфюмерии, о той, которая стоит у меня на полочках, к примеру. Так же, как делится с вами впечатлениями его сын, то есть мой внук Марк, так и мой сын тоже может поделиться с вами впечатлениями об ароматах. Он это умеет делать гораздо лучше, чем я. Я надеюсь, что такое удовольствие мы с вами сможем в конце концов получить. Итак, друзья мои, ирландская кожа. Аромат, который я абсолютно не жалея заказала, потому что он адресован моему дорогому ребенку. Вот так, друзья мои. На этом я буду заканчивать. Еще раз, любуемся. Сейчас я аккуратненько убираю аромат в коробочку. Ну, а сама готовлю для вас обзоры парфюмерных композиций, которые радуют меня и которые, безусловно, интересуют вас. Все, добра и мира!